«Переведу за $500», рассмеялся миллионер так легко, будто предложил чаевые официанту, а не деньги человеку с побелевшими костяшками пальцев. Его смех прокатился по залу банка, отразился от мраморных колонн и завис под высоким потолком. Очередь отреагировала по-разному, кто-то усмехнулся, кто-то отвел глаза, а кто-то вытянул шею, почуяв редкое зрелище. Миллионер умел притягивать взгляды не только дорогим костюмом и часами, но и уверенной небрежностью человека, привыкшего, что мир слегка наклоняется в его сторону. Парень, напротив, выглядел чужим в этом блестящем пространстве. Потертая куртка, рюкзак с надорванным швом, телефон с треснувшим стеклом. Он стоял у стойки, словно держался за край обрыва, и не отрывал глаз от экрана, не потому, что боялся взглянуть на миллионера, а потому, что боялся взглянуть на время. Каждая минута отщипывала от него надежду. Очередь шепталась: зачем ему 500? Может, шутка? Или развод? Парень слышал все, но молчал. «Вы уверены?» — спросила кассирша, переводя взгляд с одного на другого. Голос ее был ровным, профессиональным, но пальцы нервно подправляли бейджик. «Абсолютно», — отмахнулся миллионер. «Для меня это мелочь. Пусть парень порадуется». Парень, наконец, поднял глаза. Они были не злые и не униженные, скорее упрямые. «Мне не радость нужна», — сказал он тихо. «Мне нужно сегодня. Иначе завтра будет поздно». Слова повисли, как тонкая трещина в стекле. Миллионер приподнял бровь, заинтересованный не просьбой, а тоном. Обычно его просили иначе, заискивающе, громко, с длинными объяснениями. Этот говорил коротко, будто каждое лишнее слово стоило слишком дорого. «Поздно для чего?» Лениво поинтересовался миллионер, уже доставая телефон. «Для человека», — ответил парень и снова опустил взгляд. Очередь притихла. Кто-то кашлянул. Где-то за спиной звякнуло уведомление банкомата. Миллионер, улыбаясь, ввел сумму, демонстративно развернул экран так, чтобы все видели нули. Его пальцы двигались быстро, уверенно, так двигаются люди, которые привыкли переводить деньги, не задумываясь. Он поймал взгляд нескольких наблюдателей и подмигнул, словно актер, уверенный в аплодисментах. «Готово», — сказал он и показал экран парню. 500. Не забудь сказать спасибо. Парень смотрел на экран дольше, чем ожидали. Не на сумму, на имя получателя, на комментарий к переводу, который он добавил заранее. Его плечи слегка опустились, будто напряжение, державшее его весь день, позволило себе маленькую паузу. «Спасибо», — сказал он. Негромко. И не миллионеру, скорее воздуху между ними. «Вот видите», — хмыкнул кто-то из очереди. «Мир не без добрых людей». Миллионер улыбнулся шире. Ему нравилась эта роль. Но когда парень развернулся к выходу, кассирша вдруг заметила, как дрожат его руки. Не от благодарности, от спешки. Он шел быстро, почти бежал, и на ходу набирал номер, прикрывая микрофон ладонью. Миллионер проводил его взглядом чуть дольше, чем собирался. Что-то в этом движении, в сдержанности благодарности, в слове «поздно» зацепило его сильнее, чем он был готов признать. «Следующий», — сказала кассирша. Очередь снова зашевелилась, обсуждение сменилось новыми мелкими заботами. Но смех уже не возвращался таким же легким. Миллионер убрал телефон, расправил манжеты и вдруг поймал себя на странном ощущении, будто он только что сделал ход в игре, правил которой не знал, через час банк больше не был просто банком. Двери блокировали двое охранников, у входа стояла полиция, а по залу, где еще недавно обсуждали проценты по вкладам, ходили люди с камерами и диктофонами. Воздух наполнился тревожным гулом, будто здание само пыталось вспомнить, когда в последний раз здесь происходило нечто по-настоящему важное. Миллионер вернулся не сразу. Он вышел из банка с тем же ленивым выражением лица, сел в машину, сделал пару звонков, деловых, привычных, пустых. Но уже на втором светофоре его отвлек неизвестный номер. Обычно он такие не брал. Этот взял, сам не зная почему. «Вы сделали перевод сегодня в 12 часов 17 минут?» — спросил голос без приветствия.
«Допустим», — ответил он раздраженно. «И что?» «Нам нужно, чтобы вы вернулись в банк. Немедленно». Он рассмеялся, как смеялся раньше, но смех вышел короче. «Это розыгрыш. Это полиция», — спокойно сказали на том конце. «И это вопрос жизни и смерти». Когда он вошел обратно, на него уже смотрели иначе. Не как на богатого клиента, не как на зрелище, как на центр комнаты. Кто-то узнал его, кто-то шептал имя, кто-то снимал на телефон. Миллионер почувствовал знакомое тепло внимания, но оно было холоднее обычного. «Что происходит?» — спросил он. Ему протянули распечатку перевода. Того самого. «Вы видите комментарий?» — спросил полицейский. Он увидел. Раньше не читал. Просто скользнул взглядом. Теперь слова будто врезались. На срочную операцию. Осталось собрать $500. Сегодня. Имя пациента – Лиек. Он нахмурился. Имя показалось знакомым, не сразу, но болезненно. «Это совпадение», – сказал он резко. «Мало ли таких имен?» «Возможно», – кивнул полицейский. «Но клиника, куда ушли деньги, та самая, куда сегодня утром поступила девочка без документов. С редким диагнозом. Счет был почти полностью оплачен, кроме этих 500. Миллионер почувствовал, как внутри что-то сдвинулось. Он вспомнил утро. Сообщение от старого знакомого врача. Короткое, странное. «Если у тебя есть сердце, перезвони». Он не перезвонил. Потом имя. Лия. Девочка, которую он видел всего пару раз тайно. Под другой фамилией. Ребенок, о существовании которого нельзя было знать прессе, партнерам, даже некоторым друзьям. «Где он?» — спросил миллионер. «Парень». Его нашли быстро. Он сидел на холодной лестнице у черного входа клиники, уткнувшись в телефон, словно пытался силой взгляда ускорить время. Когда миллионер подошел, парень поднялся мгновенно, не испуганно, не почтительно. Просто настороженно. «Вы успели», — сказал он. «Операцию начали». «Ты знал». Голос миллионера был тише, чем он ожидал. «Ты знал, кто я». Парень покачал головой. «Я знал только имя в счете. И то, что если не собрать деньги сегодня, она не проснется завтра». Миллионер смотрел на него долго. Впервые, по-настоящему. Не как на фон, не как на историю для скучающей очереди. Перед ним стоял человек, который рисковал не деньгами, а временем, репутацией, возможно, свободой. Ради чужого ребенка. «Почему ты не сказал?» Наконец спросил он. «Потому что тогда вы бы переводили не 500, ответил парень. «А я не хотел жалости. Мне нужна была скорость». Миллионер выдохнул. Он достал телефон, открыл приложение и молча добавил еще 1 0. Потом еще. Экран погас. «Этого хватит», — сказал он не вопросом. Парень кивнул. Его плечи впервые за день опустились полностью. «Хватит». И на восстановление тоже. В коридоре клиники кто-то вышел из операционной и кивнул. Просто кивнул. Этого было достаточно. Позже журналисты напишут о щедрости. О случайности. О карме. Но в тот вечер миллионер сидел один в пустой машине и не смотрел на телефон. Он думал о смехе в банке, о том, как легко он тогда прозвучал. И о том, как иногда $500 – это не сумма. Это последняя дверь, которая успела закрыться не до конца. Ночь опустилась тихо, почти вежливо, словно давала всем время перевести дыхание. Клиника опустела, шаги стали редкими, свет в коридорах приглушили, а запах антисептика смешался с кофе из автомата, который давно следовало выключить. Миллионер сидел на жестком пластиковом стуле, впервые в жизни не зная, сколько времени прошло. Часы на его запястье молчали, он снял их и положил в карман, будто они больше не имели права измерять происходящее.
Дверь в палату приоткрылась. Вышел врач, тот самый, что писал утром. Усталый, с красными глазами, но с ровной спиной. «Она проснулась», — сказал он просто. Слова не взорвались радостью. Они легли мягко и тяжело, как одеяло на плечи. Миллионер кивнул, словно ожидал именно этого, и только потом заметил, что руки дрожат. «Можно?» — спросил он. «Ненадолго». Лия спала, но уже не так, как до операции. Дыхание было ровным, лицо спокойным, без той напряженной тени, что он видел на фотографиях, которые боялся хранить. Он сел рядом, не касаясь, боясь разрушить хрупкость момента. Впервые он был рядом не украдкой, ни на бегу, ни через третьих лиц. Просто отец. Слово, которое он редко позволял себе даже мысленно. В коридоре, прислонившись к стене, сидел парень. Тот самый. Он листал экран телефона, но взгляд его был пустым, будто он уже отдал все внимание, на которое был способен. Миллионер вышел и сел рядом. Некоторое время они молчали. Это было не неловкое молчание, а честное, без ролей. «Как тебя зовут?» — спросил миллионер. «Илья», — ответил парень. «Я волонтер. Иногда курьер. Иногда последний шанс». Миллионер усмехнулся. «Не самая надежная профессия. Зато самая быстрая», — пожал плечами Илья. Они сидели, слушая, как где-то капает вода из плохо закрытого крана. «Я смеялся», — вдруг сказал миллионер. «В банке. Над тобой». Илья кивнул. «Я знаю. И ты все равно взял деньги». «Я бы взял их даже у человека, который меня ненавидит», — спокойно ответил Илья. «Когда речь идет о жизни, гордость — роскошь». Эта фраза задела сильнее любого упрека. Миллионер медленно выдохнул. «Я много лет платил, чтобы все было под контролем», — сказал он. А сегодня понял, что контроль — иллюзия. $500 чуть не решили все. Илья повернулся к нему. «Не решили. Вы решили. Тем, что сделали перевод». Даже смеясь. Миллионер задумался. Он привык, что его поступки оценивают по суммам. Здесь же вес имело другое: момент, случай, скорость. «Остаться», — сказал он неожиданно для себя. «Не как курьер. Как человек, которому я доверяю». Илья поднял брови. «Вы даже не знаете, доверяете ли мне?» «Знаю», — ответил миллионер. «Ты не стал рассказывать мне правду, чтобы я не мешал». Под утро Лия открыла глаза. Сначала испуганно, потом узнавая. Она увидела его и не удивилась. Просто улыбнулась, как улыбаются дети, когда мир наконец ведет себя правильно. «Ты пришел», — сказала она. «Я всегда был рядом», — ответил он и понял, что впервые не врет. Через несколько дней банк снова работал в обычном режиме. Очереди, переводы, шепот. Но среди сотрудников ходила история не о миллионере и не о деньгах. О том, как однажды кто-то перевел $500 и этим запустил цепочку, которую уже нельзя было остановить. Миллионер закрыл один из фондов и открыл другой, без имени, без бренда. Быстрый. Тихий. Для тех, у кого завтра будет поздно. Илья стал первым в списке. Не как герой, не как символ. Как напоминание. Иногда, проходя мимо банка, миллионер замедлял шаг и вспоминал тот смех. Он больше не звучал внутри. Его место заняла пауза, та самая секунда перед выбором, когда деньги перестают быть цифрами и снова становятся шансом.